привет! Вы на канале Мария Борисова. И я сегодня с моей подругой Юлией Шелли. Подписывайтесь на ее канал и на... Когда тебе нужно пролежаться без холодильника? Я терплю. Держусь. Да, все. Держи себя в руках. Держи. Держи, Дина, держись. Я ок, мне все хорошо. Не смотри так на меня, все, я держусь. Давай, держись, Регина. Только одним глазком, можно? Ладно. Все, одним глазком, я честно. Так. Пожалуйста, ну можно еще один глазком? Ну, пожалуйста, пожалуйста. Ладно. Просто сломался. Что сотворилось? Я руки заберу. Не тяжело без тебя. Мне все хорошо. Спустя. Час спустя, час одна, час две, 3 минуты. У меня еще целых 2 часа. Я прошу, да, я сильно, я отодвинусь от тебя. Я не могу. Я хочу. Держусь. Иди ко мне. Ты мой любимчик. Все. Отодвинусь. Два часа. Мне что-то снилось, нет? Алло, да. Уже 2 часа прошло? Да ну! Пока. Тан-тан!